Дорогие друзья, приветствую вас всех. Так, появился у меня сверчок в торпеде, где-то по центру. Вот. Чем сейчас занимаюсь? Вот и чем занимаюсь сейчас. Разобрал тут все. Хочу показать, что тут да как устроено. Так, значит, этикетка вот такая вот. Не знаю, видно, нет? Сделано в России. Вот. Операционная система стоит Windows. iCore. Windows iCore. Так, значит, что заметил? Почему тут вибрация идет? Вибрация идет вот по из-за этой штучки. Вот так вот сейчас. Вот это воздуховод, вот так он вибрирует. Вот он. Сейчас я его проклею. Вот такой у меня материал есть. Я купил. Вот такой вот. Чтобы не вибрировал. Все, что где возможно, проклею. И все. В общем, на скорости где-то 120 начинает вибрировать. Замучила. Вот, я ее сейчас проклею, устраню. И иногда на медленной скорости тоже едешь, как-то вот. И вот эта тоже панелька, которая здесь вставляется, вот этот вот чехольчик, который, вот этот чехольчик, вот этот вот накладочка, которая, она тоже вот в этой части верхней. Получается вот тут вот тоже как-то вот вибрирует. То есть, когда едешь, где я ее снял, вибрация была, я ее снял и стало все тихо. То есть, значит, она где-то тоже стоит не очень плотно и вибрирует. В конце концов, я тоже ее проклею и посажу как надо. Так, ну вот, в принципе-то и все. Так, что мы там внутри видим? Сейчас фонариком посвечу. Так, вон. Что это такое? Валево. А, печка, что ли? Получается. Made in Россия. Сделано в России. Валево. Так. Вот так вот. Если кому интересно, вот такие воздуховоды стоят. Здесь вот тоже так же. Вот так вот все сделано. Так что вот, работаем. Так, проклеила я, значит, там внутри все. Там вот, так, тут тоже вот так вот не вибрировало. Проклеил. Тут сверху, тут снизу. Да, прошу прощения, снимаю на видеорегистратор. Если звук так себе, то сильно не ругайте. Так, тут все вроде плотно. Так, значит, смотрите, значит, если кто будет разбирать, значит, раз, два, три, 4 самореза. И снимается эта часть, воздуходувка. Так, а вот эта штука, она просто сверху вставляется в пистончики. Вот так вот сделано. Начинаю вставлять с этого края, вот с этого. Потому что тут вот, видите, туда заходят зубцы. Вот так вот. Потом сюда уже так одеваем и закрываем. Так вот. Так, ну вот, сейчас вот тут еще проклею вот эти места, чтобы не вибрировало. И вроде все. Сейчас так довольно-таки нормально. Все пучком. Так, ну все. Всем пока. Кстати, поеду, потом расскажу. Есть вибрация или нету? В этом была причина или нет. Но я так посмотрел, в принципе, блин, ну вроде все там нормально дальше. Не к чему. Не должно там ничего болтыхаться. Все вроде нормально. Тут тоже так все протянуто. Мультимедиа сидит крепко, даже не пошелохнется никак вообще. Отлично.
Так, ну ладно, все, всем пока.